это дрифтовый автомобиль на базе Волги ГАЗ-24. Здесь установлен мотор вот, грузовика ГАЗ-53, но он был переделан. Здесь стоит коленвал Чайковский с ходом 88. Поэтому здесь объем 4,7, степень сжатия чуть повыше. Вот, также установлен нагнетатель американского типа, но производство русское. И для военной техники делали, ну и для некоторых еще там общественных транспортных средств. Вот, все это было приспособлено к этому мотору Куча изъянов, куча нюансов было доведена. Вот, в итоге он у нас выдает около 300 с лишним сил и 700 ньютонометров. метр. Очень-таки достаточно для всех гидов. Вот. Гигантский радиатор помощь жаркому мотору. Вот. И американский карбюратор.